Мы с Ромой идем пообедать, решили в кафешку на берегу. Вот какая тут красотища. Красотища. Видишь, у них можно внутри посидеть и можно снаружи. Вот так вот, чтобы не привлекать внимание, можно идти, да? Здесь хорошо, свежо, ветерочек обдувает. Так, что они тут готовят, где посмотреть? Вот лаечка. Тут они кушают. А где у них тут меню? Ну, пойдем дальше посмотрим. Найдем меню, пойдем. А вон там еще кафешки. Набережная. Я ж снимаю. Что? Ну и говорю, набережная. Набережная улица. Мы идем по набережной. Вон там блюдо, пойдем посмотрим. Ну, не там, может быть, с рисом возьмем. Что-нибудь с рисом покушать. Это что такое? О, видишь, 88 реалов. Так, это что-то такое? Здесь написано белый. Ага. Бульон с морскими моллюсками. С тыквой. Пойдем дальше посмотрим. А вот это что? Свинина по секретному рецепту. Ну, соус жареный зеленый, пельменями из рака. Пельмени рака. Пельмени. Хочешь попробовать? Нет. Соус жареный зелеными пельменями рака. Из рака. Ну, они называют раком, морского рака. Ну, видишь, соус жареный. Вот. Пойдем еще что-нибудь. Ой, это что плавает внизу? Акула. А вот это что такое? Обычная рыба. Сом. Сом? Может взять что-нибудь такое вот экзотическое? Экзотическое. Или пойдем до следующего кафе посмотрим, что у них там есть. Вот ты пляж. Вот ты пляж. Где тут кухня следующая? Продавцы жемчуга. Жемчуг стоит длинная нитка. 80 юаней. Черный жемчуг. Купить, что ли, черный жемчуг. А здесь, видишь, не подписано ничего. Здесь все по-китайски. Только нарисовано на картинках. Зато дешевле все. Видишь, 58. А, рыба внизу. Это не рыбная наверху все. А здесь, может, какой-нибудь здесь супчик с черепашкой? Вот там какой-то был суп, да, интересный, нет? Вот черепашка не хочу. Не хочешь? Ну, пошли дальше. Посидим тут возле моря, покушаем. Ну, видишь, тут как бы вот уже дешевле гораздо.
Можно вовнутрь зайти, вон кафе. Кафе внутри. Там что есть? Бар, чай. Мороженое. Угу. Сейчас покушаем, потом возьмем мороженое. Пойдем что-нибудь поедим. А где еще кафешки? Че? Ну, давай возьмем мороженое. Сколько оно стоит? Давай пойдем поедим. Ну, небольшая порция. А сколько такая? Ну, я хочу посмотреть, сколько такая порция стоит. А сколько? Юаней? Да. Ну, здесь на троих хватит. Они делают его из этого. Не из йогурта, а из воды. Ну, сок хороший. Да, сок они его морозят и сворачивают. А может молока добавляют, не знаю. Да, вряд ли молоко. Почему? Вообще это делают из йогурта такое мороженое. Все, кафешки пока закрыты. Вечером все будут работать. А, вот еще одно кафе. А, ну оно еще закрыто. Не работает. По скайпу разговаривает. Блогер. Блогер. А, нет, нет, они еще тут не завезли ничего, что закрыто. Надо вот туда, к нам идти, в центр. Ну, возле нашего отеля покушать. Вот дядечка несет, какой тяжелый песок носит, да? Ой-ой-ой. Это какая походка у него, смотри. Они тут что-то делают. Слушай, ну готовят они тут. Это он, а, вон там столы. Стоят на кухне здесь. Ой, новый набережный. Это они делают, видишь, новые эти настилы. А, смотри, вот тоже кафешка. Это что, мы не поймем, что там нарисовано на картинках. А, тут по-русски написано, да? Рис с ананасом, ну это ихнее. Бульон, сушка, нет. Да нет, пельмени надо. А что-то пельмени с креветками и свининой. А вон то жареные пельмени с креветками и свининой. Пельмени жареные. Боссы. Соленые свинины. А вот это их боссы. Они называют боссы. Боссы с красным. Пельмени с креветками. Ну что, Ром? Каша с креветками. Жареный рис с говядиной. Кстати, что стоит? Потому что стоит там. А ты что выбрал, спроси? Ну, я бы сетил. Кого? Пельмени с креветкой и свининой. А пельмени сколько стоят? 38. 38? Да. 18 штук. Будешь 18 штук. Видишь, она хорошо говорит. Бульон. Свинина, креветки вместе. Давай возьмем. Ну давай возьмем пельмени. Это одна порция на двоих, да? И что-нибудь еще, рис. Рис надо. А супчик какой вкусный? Супчика нету рыбного какого-нибудь? Супа нет. Супа нету. Чай надо, чай нет. Ну давай рис тогда еще возьмем с ананасом, да? Давай. Большая порция риса с ананасом. А, в ананасе, да? О, тарелка. Ну, давай. Пошли, давай. Пельмени, одно пельмени, один рис, да? Что говоришь? Ананас. Одно пельмени, один рис, да? Да. Одни пельмени, один рис. Да. А попить что есть? А попить что есть? Пить. Пить? Дринк. Чай надо. Чай не баталу.
Подарок чай? Да. Давай Ну чай. давай чай в подарок. Спасибо. С хлебом А ты китаянка? Да? Китаянка? Не понимает. Я Россия. А ты? Ты скажи, ты русская, ты Я Россия. А ты Китай? Ладно, не будем тебя мучить. Вот цены, Ром. Вот цены, смотри. Так, чай в подарок. Смотри. Это что? Все, пойду посмотрю море, сниму. Где Рома там сел? Пока что здесь еще закрыто, вечером тут будет все работать. А пока мы покушать там сядем. Вон Рома там сидит. А, вот у него уже тут готовы кальмарчики. Он только потом пожарит, смотри. Курорят. Ну пошли, пошли. На выход пошли. Покушали, заплатили 73 юаня. А вот фруктовый напиток. Тоже холодный, не будем есть. В блинах. Тут всякие фреши. У нас такие вафли пекут и внутри начинку ложат. Вот. Я думала что-нибудь купить сладенькое. А вот это что у них такое? А, это вафли, нет. А это мороженое. Вот, 10, 20, 30. 1, 2 вкус, 3 вкус. 1 шарик, 2, 3 шарика. Это что такое? Напитки. Вот мороженое. Ой, смотри, какие у них тут эти. А это у них что в бочках? Пиво или вода, наверное? Слоники, привет. Слоники, привет. Вот гостиница корабликом. In time. Ну, им тоже через дорогу к морю идти. Мы потом туда сходим. Кофе. Ну, пойдем. Пироженки попадутся по дороге. Вот это как бы, наверное, первая пляжная улица. Не знаю, как правильно. Кафешки на каждом шагу. Максим говорит, а там дискотеки есть? Я говорю, Максим, ну на дискотеки-то не ходят. Не знаю. Про дискотеки не знаю. Здесь, наверное, нету пироженков. Тут, а тут пожарче, там было посвежее на той улице. Все на тротуаре стоят машины. Так, если идти направо, то это наш отель. Вот это все апартаменты, высокие здания. Второй этаж у них, они там живут на втором этаже. Или это все кафешки? Наверное, они там живут. Да, у них там всякие бочки. Посмотри, как это сделано, да? Все вроде бы в китайском стиле, вроде бы как такое пляжное. Славянка. А надо славянка. Все правильно написано. Да я неправильно прочитала.
кофе, кофе, быть добру. Багажник? Нет, там, наверное, провода заряжать. Ага. Бибики такие здесь ездят. Ой, Никитке бы купить в подарок. Да не довезем же. Ты. Не довезем же. А ему бы очень понравилось, наверное. Так, идем к нашему отелю. Вон Volkswagen стоит. И китаец открывает багажник. Хотел отель наш показать. Вот мы вернулись к своему отелю. Покушали. Все.